Словаччина країна величних гірських вершин, кришталево чистого повітря, річок, озер, а також цілющих термальних та мінеральних джерел. Словаччина овійна легендами середньовічних замків. Вона має унікальні культурно-історичні пам'ятки, цікаву своєрідну архітектуру. Словаччина одне з кращих місць в Європі для проведення зимових канікул. Країна лежить на території гірської системи Татар та Карпат і відома своїми гірськолижними базами. Братислава столиця Словаччини з тисячолітньою історією, чудовим історичним центром, фонтанами, пам'ять. Никими та романтичними вуличками Братислава місто не тільки історії та культури, але й смачної кухні. Є у словаків свої кулінарні легенди. У нас вот ці ось прянички, це традиційні пряники, які готують только в Братиславі. Есть такая легенда, что эти пряники были специально придуманы влюбленным поваром, который влюбился в императрицу тогда еще австро-венгерской -Венгер, империи и специально придумал вот такие вот интересные формы для того, чтобы хоть как-то привлечь ее внимание. И считается, чем более хозяйственная, чем более радушная хозяйка, тем ярче у нее будут пряники. Словацкая кухня різноманітна, смачна, сытна и очень вигадлива. Обязательно нужно попробовать такие стравы, как галушки с сыром, картофелем и шкварками, а также традиционные вафли обладки. Они очень вкусные, тонкие. Считается, что на всех курортах, в которых в Словакии очень много минеральных курортов, производятся разные облатки со своими вкусовыми качествами. У нас братиславские облатки, ореховые и ванильные. Не обходится ни одно застолье в Словакии. Это, конечно, галушки из картофеля и братиславский настоящий гуляш из телятины. Гуляш словацкий традиционный из телятины с добавлением специй, трав. Это картофельные галушки со шкварками, бигус с черносливом, сосисками, булочки с корицей, о блатке, о которых я вам уже говорила, это братиславские рогалики. Они бывают двух видов: с орешком и бывают с маком. Это традиционные сладости, которые делают именно на Рождество в Словакии. Популярным в Словаччине я бигус, другая страва с квашеной капустой и мясом. Это тушеная капуста с добавлением большого количества чернослива и подкопченных сосисок. Дуже реснуманитни алкогольный напои. Национальный алкоголь – это горькая настойка дименовка, которая более 50 градусов. В Словакии традиционно ее пьют нечисто, чисто, ее разбавляют вместе с горячими напитками, потому что географически так сложилось, что в Словакии холодно, это горная страна, для того чтобы греться, специально добавляют в горячий чай, таким образом получается такой насыщенный горячий алкогольный напиток, который может помочь согреться лыжникам, сноубордистам. Добрым уважается славянское вино. Красивые сорты конкурентоспособны на международном рынке. Например, наиведомейшее словянское вино — айсвайн. Мы представляем Словацкое вино. Можем вам похвастаться, что Словацкое вино вошло в пятерку лучших вин Европы. Даже в некоторых номинациях обошло Францию, чего абсолютно не ожидали все в Европе. Самое известное Словацкое вино — это айсвайн, которое делается на основе уже слегка примороженного винограда, который собирают в виде изюма. Его специально заливают в чаны, которые выстаиваются, которые называются путня. Их выстаивают около 10 дней, потом переливают в новую путню и так 10 раз.